Итак, в этом занятии мы узнаем с вами о 14 бесплатных способах привлекать подписчиков в свои сообщества. Первый из них это френдинг или инвайтинг. Пожалуйста, аккуратнее с этим способом, потому что это прямая дорога к бану вашего аккаунта, если с ним переусердствовать. Френдинг и инвайтинг, за который не страшно получить бан, который разрешен самим Facebook, это френдинг после общения в личной жизни, после встреч на мероприятиях, родительских собраниях, любых других ивентах в офлайн жизни, или дружба с людьми, которые вам объективно интересны, или приглашение подписчиков после того, как вы сделали рекламу одного из постов, размещенном в вашем сообществе. Люди, которые провели активность под ним и которым вы отправили приглашение о вступлении, это легитимно, это дозволено, это белый способ френдинга. Второй возможный способ – это использование статических веб-элементов. Подразумевается нечто, что вы размещаете один раз, а работает оно постоянно. Например, речь может идти об автоподписях в e-mail. Вы размещаете ссылки на свои социальные сети, и время от времени кто-то из тех, с кем вы переписываетесь, подписываются на ваше сообщество. Это же касается автоподписей на форумах. Если вы на них все еще работаете или общаетесь, стоит добавить ссылки и туда. Третий возможный способ – это использование динамических веб-элементов, то есть когда вы размещаете контент, служащий пробником того, что происходит в вашем сообществе. Например, это гостевые посты, которые вы размещаете у своих партнеров, друзей, у тех, у кого вы купили рекламу или у лидеров в вашей отрасли. Или размещаете такой контент от них у себя в сообществе, чтобы обменяться целевой аудиторией. Четвертый возможный способ — это работа с индексацией. Под индексацией понимается отношение поисковиков к вашему ресурсу. То есть на каком месте выдачи вы будете находиться после того, как интересующий вас человек вобьет ключевые слова в поиск, например, Google. Для того, чтобы это работало в социальных сетях, вам нужно просто заполнить с точки зрения ключевых слов все метатеги уровня title переводе на понятный язык назвать сообщество так, чтобы в нем были использованы ключевые слова, подходящие вам по теме, сделать то же самое с описанием сообщества, с названиями фотоальбомов, видеоальбомов, обсуждений, если они там есть, заметок, статей, все, что вы размещаете на уровне заголовка имеет значение для индексации. Еще один нюанс об индексации, конечно же, весь контент, который вы размещаете у себя как потоковый, то есть посты, которые вы постите, должны быть уникальны и не содержать ни Ctrl-C, Ctrl-V текстов, ни картинок, которые вы скачали у кого-нибудь, а разместили у себя. Это тоже значимый фактор попадания на верхушку поиска. Пятый возможный способ – это работа с хэштегами. Хэштеги традиционно выполняют одну из трех функций. Либо приводят вам целевых подписчиков по этим самым хэштегам, либо организуют контент по рубрикам, которые вам интересны либо организуют в единую ленту флешмоб, конференцию или любое другое событие. В Facebook все эти возможности скорее титульные. И что здесь стоит учесть для продвижения так это то, что больше 4-5 хэштегов на пост использовать не стоит. Потому что в противном случае алгоритм Facebook может счесть это попыткой накрутить себе подписчиков и понизить такой пост в рейтингах. Это, во-первых, во-вторых, если вы используете хэштеги, используйте либо целевые хэштеги, которые характеризуют вас, вашу отрасль, ваш продукт, ваших лидеров мнений, либо какие-то отраслевые тренды, которые сейчас обсуждаются. В таком случае это может быть эффективно. Кстати, в Instagram хэштеги работают гораздо лучше и использовать их можно в гораздо большем количестве. Кроме того, есть куча сервисов, которые отследят вам, какие хэштеги работают какие использовать чаще, а какие не использовать совсем. Шестой возможный способ ⁇ это интеграция с вашими бизнес-процессами. Здесь лучше всего на примере. Представьте, что вы продвигаете бизнес-страницу новой почты в Facebook или любого другого сервиса доставки. Наверняка и отправители, и получатели заполняют какие-то документы. Особенно это касается получателей, которые подписываются на накладной и как-то ее изучают. Почему бы не разместить на этих документах ссылки на ваши социальные сети, на их идентификаторы? Разумеется, кликнуть на них будет довольно сложно, но при желании вы даете возможность быстро вас найти. Второй способ в этом же бизнес-процессе ⁇ это использование смс. Наверняка получатели получают смс в телефон о том, что товар доставлен на склад. Почему бы в смс не включить ссылку на ваше сообщество? по которой можно перейти и остаться подписчиком, скажем, отслеживать доставку грузов или просто узнавать новости компаний. И третий возможный способ получать трафик из бизнес-процесса здесь же – это использование упаковочных материалов или ленты. Вы ведь все равно упаковываете товары, так почему бы не указать на них те же самые идентификаторы с перечислением причин, почему стоит подписаться на сообщество и время от времени в него заходить. Этот способ подойдет не всем, но если ваш бизнес-процесс позволяет вытаскивать людей в диджитал среду и коммуницировать с ними в сообществах, используйте. Седьмой возможный способ – это вовлечение лидеров мнений. Подразумеваются как широко известные люди типа звезды эстрады, так и лидеры в своих отраслях, которые известны только в той нише, которая вам интересна. Возможные варианты здесь – это вовлекать их в диалог на своей странице с помощью отметок или просто приглашая в личных сообщениях или вмешиваться в обсуждение на их странице, или, опять же, обмениваться гостевым контентом друг с другом, или устраивать рекламные интеграции вместе, или проводить конкурсы вместе. Вариантов здесь больше, чем кажется. Единственное но здесь это делайте это аккуратно, потому что лидеры мнений на то и лидеры мнений, чтобы отличать попытку попиариться на них от конструктивного диалога по существу. Если у вас второе, то используйте обязательно. Восьмой бесплатный способ ⁇ это координация с офлайн. Этот способ подойдет не всем, но если вы в числе тех, кто собирается со своей целевой аудиторией в реальной жизни поговорить, или что-то сделать, используйте обязательно. Речь идет о любых встречах, которые подразумевают вас как источник контента и людей, которые вам интересны, которые для вас являются целевой аудиторией. Это могут быть конференции, мастер-классы, ежегодное собрание франчайзи или любые другие варианты. Коль скоро вы с ними собираетесь вместе, почему бы не рассказать им о том, что у вас есть сообщество, что на него можно подписаться для того, чтобы и далее какие-то причины для вступления в это сообщество. Здесь же стоит упомянуть о еще одной базовой механике Кафешек типа сфотографируйся с официантом, подпишись на страницу и получи какой-то бонус за это. Здесь важно не перегибать палку, не держать людей, если они не хотят, и быть готовыми к тому, что вы получите значительную часть отписок. После получения бонусов вашей целевой аудитории. Но иметь в виду стоит. Девятый возможный способ это использование полиграфических носителей. Если вы размещаете в торговом пространстве любые постматериалы, или если вы раздаете флеера, визитки, меню, каталоги, что угодно еще, напечатанное на бумаге, добавьте туда ссылки на социальные сети с красивым идентификатором. Пусть по ним нельзя кликнуть, но люди, которым может быть интересно подписаться, должны понимать быстро, как это сделать. Обязательно добавьте к идентификатору причины, по которым стоит подписаться на ваше сообщество. Десятый способ чуть менее конкретен, но все еще результативен. Это максимум активности. Все, что вы делаете в социальных сетях, на своей странице, на странице тех, кого вы читаете, в закрытых сообществах, в закрытых профессиональных клубах, все это оставляет о вас инверсионный след то есть след, по которому можно дойти до вашей страницы и, если она заинтересует человека, который пришел, подписаться. Для того, чтобы оставить как можно больше таких ниточек, делайте как можно больше. Когда у вас есть время, оставляйте комментарии, участвуйте в дискуссиях закрытых клубов, комментируйте своих коллег или конкурентов. Дайте возможность вашей целевой аудитории увидеть вас там, где она этого не ожидает и прийти к качестве подписчика. Одиннадцатый возможный способ – это конкурсы, которые решают сразу комплекс задач и оживляют старую аудиторию, и приводят новую, и позволяют попасть в большее количество лент, Поэтому используйте обязательно. Единственное, пожалуйста, отличайте конкурсы, где нужно выполнить какое-то действие для того, чтобы получить приз от розыгрышей, где ничего не нужно делать, только подписаться, сделать репост и получить приз. Первое, хорошо и разрешено социальными сетями. Второе, нехорошо и наказывается социальными сетями, особенно если это перегибать и делать в особо крупных и нецелевых масштабах. Разыгрывать какие-то условные айфоны или другие вещи, которые нужны всем, а приводят нецелевую аудиторию. Конкурсы отлично работают в интеграции с партнерами или с лидерами мнений, когда вы можете либо скинуться вместе на призы, либо сделать совместную площадку для этого конкурса в онлайне или в офлайне либо просто обмениваетесь аудиторией во время проведения этого конкурса. Попробуйте обязательно. Двенадцатый бесплатный способ привлечения подписчиков в ваше сообщество – это использование партнеров. Под партнерами в широком смысле мы будем понимать бизнесы или людей, которые работают с вашей целевой аудиторией, но при этом не являются вам конкурентами, то есть не продают аналогичные продукты или услуги. Что делать с партнерами? Здесь вариативный ряд очень широк. Вы можете как договориться о взаимной рекламе, так и об обмене контентом, так и о проведении совместного конкурса, так и о раскладке постматериалов друг у друга в прикасовой зоне. Так и об обмене базами, которые вы загрузите в социальные сети и по которым сделаете рекламу или по которым пригласите людей друг к другу в сообщество. Или о взаимном комментировании контента. Или о вовлечении ваших лидеров мнений в их коммуникации и наоборот. Здесь вопрос скорее в том, о чем смогут договориться два деловых человека между собой. Подберите себе партнеров, которые находятся в территориальной близости от вас или которые категорически подходят вам по критерию целевой аудитории, при этом не конкурируют и договоритесь о том, что вы сделаете вместе. Тринадцатый возможный способ – это контент-маркетинг. Достаточно самоочевидная история, давайте проговорим о ней самое главное. Во-первых, размещение контента должно быть системным, то есть не стоит пропадать из эфира надолго или на какие-то значимые промежутки времени, потому что как только из ленты исчезаете вы, в ленте появляются ваши конкуренты. Второе, контент должен быть максимально вариативен. То есть вы работаете в социальных сетях и с социальным множеством людей, поэтому угадать, кому из них что подходит или говорить о том, что какой-то конкретный формат подходит всем, скорее всего, будет некорректно. Используйте разные варианты. И видео, и инфографику, и подборки, и юмор, и какую-то конкретику. И третье, контент должен быть уникальным и для ваших подписчиков, и для социальных сетей. Контент должен быть максимально полезным. А что для ваших подписчиков полезности вам виднее? Давайте проговорим одну из методик, которая пришла к нам с запада. Она называется «Небоскреб» и подразумевает, что вы берете лучший контент, который уже был популярен у конкурентов, и делаете его еще лучше. Например, ваш конкурент разместил пост, 19 способов завязать галстук с закрытыми глазами. Прочтите об этом все. И у этого конкурента, и у всех остальных, и на западных ресурсах. Соберите вообще все способы, которые есть, предположим, 24, и разместите материал. 24 способа завязать галстук с закрытыми глазами. Снимите об этом видео в инфракрасном свете и разместите у себя. Скорее всего, если этот пост был популярен у конкурента, у вас он будет еще популярнее, потому что он закрывает большую часть темы. 14 и последний бесплатный способ это загрузка баз в Facebook. Подразумевается, что вы берете данные, которые в Facebook понятны, например, e-mail или телефоны вашей целевой аудитории, загружаете их в соответствующее место, и эти люди получают приглашение о вступлении в ваше сообщество. Обратите внимание, что у подавляющего большинства страниц этой функции нет вообще, но если она есть, то она есть в меню по кнопке «Еще», по кнопке «Пригласить друзей из списка контактов электронной почты» и там кнопочка «Загрузить базу». Если у вас по этому пути есть все необходимые кнопки, значит вы можете взять базу из CRM или из e-mail или из в которой вы записываете e-mail или телефоны ваших покупателей и загрузить это в Facebook, чтобы пригласить их на страницу. Если у вас этой кнопки нет, вы все равно можете использовать загрузку баз, но загружать ее придется в рекламный кабинет по кнопке аудитории. Дальше мы это рассмотрим и с помощью рекламных механик вы сможете пригласить этих людей в качестве подписчиков на свою страницу. Обратите внимание, что так как это бесплатные способы, работают они сравнительно хорошо. То есть вы будете тратить достаточно много времени и усилий, чтобы получить результаты меньше, чем вы можете получить от рекламы. Это издержки бесплатных методов. В следующем занятии мы рассмотрим с вами платные методы продвижения, которые значительно ускорят процесс набора подписчиков.